رحیمنا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کے فضل سے تقریباً 7 سال کے بعد مجھے جماعت احمدیہ جاپان سے براہ راست یہاں آ کر
Бисмиллахир рахманир рахим. Хазур говорит, по милости Всевышнего Аллаха, почти через 7 лет, снова приехав сюда, в Японию, у меня появилась возможность обратиться к Ахмадийской мусульманской общине Японии. По милости Всевышнего Аллаха, Ахмадийская община Японии, как и другие ахмадийские общины в мире, развивается и прогрессирует. И община Японии – одна из многих общин, развивающихся в искренности, преданности и финансовых пожертвованиях. Но члены общины не должны думать, что если вы развиваетесь и увеличиваетесь в количестве и совершаете больше финансовых пожертвований и приобрели новое место, которое удовлетворит ваши потребности на много лет вперед, и это место будет использоваться для молитв и поклонений, а также для организации других мероприятий, то этого достаточно. Подробности об этом приобретенном новом центре общины я расскажу позже. Сейчас я хочу сказать, что этого нового большого места, которое вы купили, хватит для того количества людей, которые есть в вашей общине. Его будет достаточно и для организации джалсы на какое-то время, его хватит для офисов, для гостевого дома и для миссионерского центра и для других ваших нужд. Ахмадийская мусульманская община Японии совершила большие финансовые пожертвования, и они сделали это так, как это следовало сделать. Но помните, что мы сможем истинным образом выполнять свои обязанности только тогда, когда мы действуем в соответствии с тем, что сказал Хазрат обетованный Мессия, мир ему. То есть, принеся ему обет верности, нам необходимо понять его слова и действовать согласно им. И это является необходимым для истинного мусульманина. Конечно, иногда под влиянием временных эмоций, которые становятся причиной, побуждающей его к совершению добрых дел, человек совершает финансовые пожертвования и делает другие добрые дела. И если они совершаются ради Всевышнего Аллаха, то они становятся причиной обретения милости Всевышнего Аллаха. Но мы, мусульмане Ахмади, причисляющие себя к принесшим обет верности обетованному Мессии, мир ему, сможем достигнуть наших целей только тогда, когда каждое наше дело мы будем совершать постоянно и с целью снискания благоволения Всевышнего Аллаха. И тем самым мы будем помнить о цели создания общины. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, в одном из своих писаний изрекает: достижение качеств людей, облагодетельствованных Всевышним Аллахом, является главной целью каждого человека. И наша община должна уделять этому особое внимание. Потому что Всевышний Аллах, установив это движение, пожелал создать такую же общину, какую создал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы она в эти последние времена
стало живым свидетельством истинности и величия священного Корана и святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Таким образом, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, возложил на нас очень большую обязанность – стараться достичь тех же целей, которые достигли сподвижники святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И ради этого они постоянно жертвовали своим имуществом, временем и жизнями. И они выполняли свои обязанности по отношению к Аллаху, будучи богобоязненными и вознося к Нему свои мольбы. И они не гордились ни одним своим пожертвованием. Более того, они молились только о том, чтобы Аллах принял их пожертвования. И они увеличили уровень своих поклонений настолько, что оживляли ночи своими поклонениями. И в течение дня они также не были пренебрегающими поминанием Всевышнего Аллаха, несмотря на свой бизнес и другие мирские дела. Это есть та цель, достижение которой необходимо каждому из нас. И это есть та цель, о которой Всевышний Аллах говорит в Священном Коране. Если вы достигли этой цели, то это означает, что вы достигли цели своего создания, поскольку целью создания человека является поклонение Всевышнему Аллаху. И когда мы строим мечети и покупаем помещения для выстаивания коллективной молитвы, то нашей главной целью должно быть стремление достичь высот цели своего создания. Что касается целей этого мира, то они имеют некоторые ограничения и пределы. И человек испытывает удовлетворение, достигнув их, или благодаря своему труду он пожинает плоды своего труда уже в этом мире. Но что касается цели поклонения и служения Всевышнему Богу, то она является такой, которая открывает все новые и новые пути для обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. И затем, после смерти, в мире ином, он получает воздаяние за те дела, которые он совершил в этом мире. И это воздаяние дает возможность развиваться благодаря бесконечной милости и милосердию Всевышнего Аллаха. И это развитие продолжается, и человек становится наследником таких наград Всевышнего Аллаха, которые превосходят все представления о наградах, которые могут возникнуть в человеческом разуме. Зная и помня об этом, сподвижники святого пророка, да будет доволен ими Аллах, прошли все этапы этого развития и обрели честь называться теми, кем доволен Всевышний Аллах. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал, что он хочет видеть свою общину постоянно развивающейся и прогрессирующей поэтапно, от уровня к уровню, благодаря чему, достигнув цели своего сотворения, затем они, члены общины, будут продолжать развиваться дальше до все более и более высоких уровней, и они станут обретающими награды Всевышнего Аллаха. И Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал, что он хочет, чтобы в его общине были люди, которые будут свидетелями истинности
и величие священного Корана и святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Разве величие священного Корана, который является последней совершенной книгой Всевышнего Аллаха, будет доказано только нашим свидетельством? Разве величие святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который является последним пророком и самым любимым посланником Всевышнего Аллаха и печатью пророков, нуждается в доказательствах нашими добрыми делами? Нет. Хазрат обетованный Мессия, мир ему, хотел этим сказать, чтобы в наших делах произошло духовное преобразование, благодаря следованию священному Корану и прекрасному примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И чтобы это духовное преобразование было бы настолько очевидным, что, увидев его, мир сказал бы, что это духовное преобразование произошло благодаря следованию прекрасному учению священного Корана и сунне святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И что это те люди, которые выполнили свои обязанности в отношении поклонения Всевышнему Аллаху, и которые стараются достичь высочайших уровней поклонения Аллаху. Согласно представленному мне отчету, здесь присутствует один наш японский друг, юрист, не мусульманин, который оказал большую бескорыстную помощь в приобретении нового места, в получении разрешения на строительство и в ходе строительства новой мечети, которая названа Байтуль-Ахад. И причиной этой помощи он назвал выполнение общиной своих обязанностей по отношению к людям во время землетрясений и цунами в Японии. И он сказал, что такие дела в его глазах имеют большую ценность. Он сказал, община оказала много благодеяний Японии, и поэтому я буду помогать ей бесплатно. Как бы то ни было, если община совершила какое-то доброе дело, то она сделала это не для того, чтобы сделать одолжение кому-то, а потому, что она делает это, только выполняя свой долг. Так и должно быть. И где бы и кто бы ни нуждался в помощи, мы должны оказать ему помощь. Но этот юрист проявил свою высокую нравственность, и, увидев скромное служение общины, он проникся симпатией к общине. И мы всегда должны продолжать свои дела, связанные с выполнением своих обязанностей по отношению к людям, независимо от того, помогает ли нам кто-то или нет в ответ на это. И затем, когда мы сообщим людям, что выполнение своих обязанностей по отношению к людям является следованием прекрасному учению священного Корана и прекрасному примеру святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и нам приказано служить человечеству, то благодаря этому община обретет большую известность, и таких людей, подобных этому юристу из Японии, которые будут ценить служение общины, станет больше. И для них откроется истинное учение ислама, и они ближе познакомятся с исламом, и в их сердцах установится величие ислама, и таким образом откроются новые пути для проповедования. Как я уже сказал, если Аллаху будет угодно, после исполнения некоторых требований закона, этому зданию будет придана форма мечети, и благодаря этому община получит еще большую известность.
और आपने फरमाया भी है कि इन लोगों का इस्लाम की तरफ रुझान पैदा हो रहा है। Желанием обетованного Мессии, мир ему, было, и он говорил о том, чтобы у жителей этой страны, Японии, появилась склонность к исламу, потому что они обладают доброй природой. Поэтому нам надо приложить усилия для того, чтобы познакомить их с исламом. И также он сказал, что для этого надо написать книгу на японском языке, в которой будет дано представление об исламе. И работа над этой книгой уже началась. Большинство из вас, живущих здесь, приехали сюда из Пакистана. И вы должны следить за своими практическими делами, потому что теперь люди будут смотреть на вас больше, чем когда-либо. पहले से बढ़कर लोग आपकी तरफ देखेंगे। आप जब तबलीग करेंगे, इस्लाम का पैगाम पहुंचाएंगे, तो लोग आपकी अमली हालतों की तरफ Эти люди не будут смотреть на то, какие пожертвования вы совершили на строительство этой мечети, а они будут смотреть на ваше практическое состояние и на то, есть ли у вас связь со Всевышним Богом, и какое духовное преобразование может произойти в них после того, как они присоединятся к вам. По уровню материального развития они выше вас, и их нравственность тоже находится на высоком уровне. И единственное, чему вы можете научить их, это только тому, как можно установить связь со Всевышним Богом. Теперь мы можем показать им, что единственной живой религией является только ислам. Мы можем научить их тому, как выполнять свои обязанности в отношении поклонения Всевышнему Богу. И мы можем рассказать им о том, как Всевышний Бог отвечает на молитвы. И мы можем рассказать им о том, как Всевышний Бог общается со своими слугами. Но для того, чтобы сделать все это, мы должны проанализировать свое духовное состояние и установить прочную связь со Всевышним Богом. Мы должны оберегать свои молитвы и поклоняться Ему так, как это следует. Мы должны жить в любви и мире между собой. Мы должны достичь высочайшего уровня нравственности, который будет выше уровня нравственности японского народа. Как я уже сказал, они обладают высоким уровнем нравственности, и они обладают чувством сострадания к людям и действуют в соответствии с учением ислама отвечать благодеянием за благодеяние. Хазрат обетованный Мессия мир ему говорил о них, что они обратили внимание к исламу из-за такой черты своего характера, как уважение к людям. Поэтому очень необходимо познакомить их с основами истинного исламского учения. Так что мы должны воспользоваться для этого такими чертами их характера, как вежливость, готовность слушать и высокая нравственность, которой они обладают. И для этого мы должны показать им красоту ислама и практический пример установления связи с Богом. А для этого каждому живущему здесь мусульманину Ахмади
надо постоянно помнить о том, что ему необходимо следовать учению священного Корана и прекрасному примеру святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Так что постарайтесь понять это, и для этого следует постоянно прокручивать у себя в памяти те наставления, которые дал Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. Некоторые из них я сейчас представлю вашему вниманию. Самое первое, о чем нужно помнить всегда, это то, что Всевышний Аллах будет спрашивать вас о ваших обетах. То есть вы будете спрошены о тех обетах, которые вы дали обетованному Мессии, мир ему. А новообращенные не должны думать, что раз они дали обет верности обетованному Мессии, мир ему, и стали мусульманами Ахмади, то этого достаточно. Как и те, кто уже давно в общине, обновляя свой обет верности на руке халифа времени, не должны считать этого достаточным. Обет верности требует от нас того, о чем рассказал Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в виде 10 условий баята, обета верности. И если сказать о главной их сути, то она состоит в том, чтобы отдавать предпочтение вере перед миром. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Знайте, что во время принесения обета верности вы обещаете, что вы будете отдавать предпочтение вере перед миром. Это для того, чтобы я видел, как приносящий обет верности будет поступать согласно ему. Если у вас есть какое-то мирское дело, и вы прилагаете в нем большие усилия, то вы добиваетесь в нем успеха. Но при этом у вас нет той боли, чтобы трудиться ради религии». Хазур поясняет, то есть нет того приложения усилий, чтобы в ваших умах всегда присутствовал Всевышний Бог, и вы старались действовать согласно Его повелениям. Далее Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Я ощущаю в своей душе огонь страстного желания того, чтобы в общине произошли чистые изменения. Но та картина чистых изменений моей общины, которая существует в моем сердце, еще не появилась. И это мое состояние похоже на то состояние, которое описано в аяте. «Ла аллака бахиюн нафсака алла якуну муминин». Хазур поясняет, то есть, быть может, ты убиваешься, что не становятся они верующими. Обетованный Мессия, мир ему, продолжает: «Я не хочу, чтобы во время обета верности просто как попугаи повторяли несколько слов баята, обета верности. Это не принесет никакой пользы. Приобретайте знания о том, как очистить душу, потому что это необходимо. Следовательно, нам надо приложить усилия для того, чтобы узнать о том, как очистить душу. Рассказывая о том, что является истинной целью баята, Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: произведите в себе чистое преобразование, и вы станете совершенно новым человеком. Поэтому для каждого из вас необходимо понять этот секрет и произвести в себе такое духовное преобразование, чтобы он мог сказать: «Я стал совсем другим». То есть, поясняет Хазур, я уже не такой, каким я был раньше. Это та боль, которую мы должны ощущать. Эти слова Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал тем людям, которые получили благословение находиться в его обществе.
Если уровень их духовности не соответствовал желанию Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и у них были какие-то недостатки, то в наше время эти недостатки возросли во много раз. И для того, чтобы избавиться от них, нам необходимо приложить усилия также во много раз больше. И только в этом случае мы сможем утешить ту боль, которую ощущал обетованный Мессия мир ему. А ту боль, которую он ощущал, он описал словами аята: «Быть может, ты убиваешься, что не становятся они верующими». Несомненно, что для мусульман не Ахмади этот аят означает, почему они не уверовали. Но обетованный Мессия мир ему здесь выражает свою боль о своих людях, почему они не достигают того уровня, который необходим для истинного верующего. Священный Коран о таких верующих повествует: «Вы говорите, что вы приняли ислам». А что касается мусульман Ахмади, то это означает, что они стали покорными Всевышнему Аллаху и следуют системе общины и уверовали, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является печатью пророков, и веруют в то, что уже пришел тот обетованный Мессия и обещанный Махди мир ему, о приходе которого пророчествовал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И мы принесли ему обет верности, но наша вера еще не стала совершенной. Для того, чтобы быть причисленным к истинно верующим, есть много условий, которые необходимо выполнять. Например, истинно верующий больше всех любит Всевышнего Аллаха. И любить Всевышнего Аллаха означает не придавать никакого значения ни одной мирской вещи и никаким родственным связям перед Всевышним Богом, и следовать всем повелениям Всевышнего Аллаха. В Священном Коране Всевышний Аллах неоднократно обуславливает веру наличием добрых дел. То есть вместе с верой должны быть и добрые дела, соответствующие времени и месту. И они должны иметь целью снискание благоволения Всевышнего Аллаха. Одним из повелений Всевышнего Аллаха, который Он даровал верующим, является выполнение своей обязанности поклонения Ему. Истинно верующими являются те, кто исправляет и улучшает людей, и они делают это ради обретения довольства Всевышнего Аллаха. И они улучшают отношения между людьми, они распространяют смуты и раздоры между людьми. Их советы бывают на благо мира, а не для того, чтобы причинить кому-то вред. Верующими являются те люди, которые наставляют к совершению добра и удерживают от совершения дурного. И верующими являются те, кто выполняет свои обязанности в отношении доверенного им, который выполняет свои обещания и которые придерживаются правды, которые настолько привержены слову правому, что не произносят ни одного искаженного слова. И те, которые свидетельствуют и против своих тоже, когда это необходимо. И те, кто преисполнен чувством жертвенности ради друг друга. Сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, явили такие примеры жертвенности ради друг друга, что они были готовы пожертвовать ради друг друга своим богатством, своим имуществом и своей недвижимостью, то есть всем, что им принадлежало. И затем есть еще один признак верующих. Они верят в добро и не думают плохо о других. Они не верят в слухи и, основываясь на них, не начинают испытывать к другим ненависть и злобу. Если вы станете полностью следовать только этому, то у каждого члена вашей общины здесь, в Японии, скорость развития может многократно возрасти. И верующими являются те,
кто по-доброму относится к своим женам. Это тоже является повелением Всевышнего Аллаха. Если мусульмане Ахмади, женившиеся на японках, начнут относиться к своим женам согласно исламскому учению, то это станет средством проповедования для ее родственников. Далее верующий прощает и не замечает ошибок других. И верующий проявляет смирение. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в одном из своих стихотворений описывает смирение следующими словами: «Считайте себя наихудшими из всех, и, возможно, благодаря этому вы войдете в дом встречи с Богом». Если вы будете проявлять смирение и считать себя ниже всех, тогда вы сможете обрести любовь Всевышнего Аллаха. Так что, если вы хотите обрести приближение ко Всевышнему Аллаху, то одним из условий этого является смирение. И Аллаху не нравится высокомерие. Все должностные лица общины должны проявлять смирение в своем окружении. И все члены общины тоже должны проявлять смирение. И они должны сдерживать свой гнев. Еще одним признаком верующих является то, что они выполняют свои обещания. Всевышний Аллах сказал, что об обещаниях будет спрошено. И очень необходимо понять обет верности, который мы дали в наше время обетованному Мессии, мир ему, и выполнять его. И это возможно только в том случае, когда мы станем совершающими каждое доброе дело и будем жить жизнью, соответствующую повелениям Всевышнего Аллаха, и будем следовать той цели, для достижения которой Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, создал эту общину. Есть очень много повелений Аллаха, и сейчас я не могу рассказать обо всех них подробно. Каждому из нас необходимо проанализировать себя, живем ли мы жизнью, находящейся в соответствии с повелениями Корана, и является ли она соответствующей желанию обетованного Мессии, мир ему, которому мы принесли обет верности. Совершаем ли мы каждое свое дело ради обретения благоволения Всевышнего Аллаха? Я уже прочитал стихотворение обетованного Мессии, мир ему, в котором он сказал: «Считайте себя наихудшим из всех». И только когда мы будем пребывать в таком состоянии, мы сможем прощать других и избавить себя от плохих мыслей о других, и станем людьми, полезными для развития общины. Так что каждому из нас необходимо понять ту боль и то беспокойство, которое испытывал Хазрат Обетованный Мессия, мир ему. И это станет для нас средством очищения души. Необходимо создавать любовь и братство между собой. И вместо того, чтобы искать недостатки и слабости у других, надо искать в них хорошие качества и достоинства. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, в одном из своих писаний изрекает: «Избавьтесь от всяческих ссор, злобы и вражды между собой, потому что сейчас то время, когда вы должны отвратиться от таких низких вещей и заниматься вещами более важными и великими. Помните, если вы будете следовать повелениям Всевышнего Аллаха, то Он удалит все препятствия, и вы станете преуспевающими». Тем великим делом, которому обратил наше внимание обетованный Мессия, мир ему, является распространение религии Всевышнего Аллаха и приложение ради этого всех усилий. В наше время успех, ради которого мы должны приложить усилия, заключается в том, чтобы приблизить человека ко Всевышнему Богу и помочь ему установить с ним живую связь, а также в выполнении своих обязанностей по отношению к людям и в том,
чтобы обратить их внимание на необходимость выполнения ими этой обязанности. И всего этого можно добиться тогда, когда мы будем стараться стать совершенными верующими, для того, чтобы мы смогли донести прекрасное учение ислама до всех уголков мира. Я еще раз говорю, что каждому необходимо проанализировать свое собственное состояние. Община Японии является небольшой общиной, и поэтому, если только у нескольких людей есть расхождение между словами и их действиями, то это будет сильно влиять на каждого человека в общине. И особенно сильно это может повлиять на молодежь и детей, из-за чего они могут даже отдалиться от религии. И японские люди, приблизившиеся к Ахмадияту, тоже будут отдаляться от общины. Те японские женщины и мужчины, которые приблизились к общине в результате заключения брака, тоже будут отдаляться от нее. Поэтому это является тем, что очень беспокоит меня. В первую очередь, это является обязанностью президента общины Японии и главного миссионера. Он должен стать отцом для членов общины, и он должен прилагать усилия для того, чтобы произвести в себе чистые преобразования. И в соответствии со своей должностью, и в соответствии со своими знаниями, он будет спрошен об этом. И если у человека нет знаний или мало знаний, тогда другое дело. Но если у него есть все, но он не действует согласно этим знаниям, то к нему появляется много вопросов, на которые он должен отвечать. Каждому члену общины и каждому человеку, занимающему в общине какую-то должность, необходимо проанализировать себя, выполняют ли они свой обет так, как это следует. Не возникло ли в общине какое-то волнение из-за того, что они не выполняют свои обязанности. Также очень необходимо сделать самоанализ руководителям всех организаций общины. Каждый из них будет спрошен о том, в какой степени он выполнял свои обещания и доверенное ему. До меня дошла жалоба от нескольких японских членов общины, что они ничего не понимают из того, что говорится на встречах и собраниях, потому что они проводятся на языке урду. Все мероприятия, заседания, встречи и собрания должны проводиться на японском языке. А для тех женщин и мужчин, которые не знают хорошо японский язык, нужно организовать перевод на язык урду, чтобы не было такого, чтобы все мероприятия проходили на языке урду и организовывали перевод на японский. Здесь должно быть наоборот. Все программы и мероприятия должны проходить на японском языке и организовывать перевод на язык урду. Сделайте так, чтобы как можно больше японских мусульман Ахмади принимали участие в этих мероприятиях. Организуйте их так, чтобы они выступали на них, и научите их системе общины, и дайте им возможность служить общине. Как я уже сказал, теперь у вас будет новая мечеть, и благодаря этому, иншаллах, у вас появятся новые пути для проповедования. И каждый мусульманин Ахмади должен стоять на этом пути как надежный проводник, для того, что если кто-то будет искать эти пути и придет, чтобы последовать по ним, то там находился какой-то опытный мусульманин Ахмади, который обладает знаниями об Ахмадияте и который может дать правильное наставление.
Как я уже сказал, такое дело невозможно осуществить до тех пор, пока каждый из нас не установит свою личную связь со Всевышним Богом, и пока он не выполняет свои обязанности в отношении поклонения тому единому Богу, именем которого названа эта строящаяся мечеть, и пока он не понял самодостаточности того единого Бога, который не имеет ни с кем никакой родственной связи, и для которого наиболее почитаемым является тот, кто следует по пути богобоязненности и выполняет свои обязанности в отношении поклонения Ему и совершает праведные дела, и наставляет творение Бога, и старается сделать их поклоняющимися Всевышнему Богу. И он является таким верующим, который является собой живой пример воплощения слов «они милосердны друг к другу». Так что каждый мусульманин Ахмади должен помнить о том, что это является обязанностью не только должностных лиц общины, напротив, это является обязанностью каждого мусульманина Ахмади, и мужчин, и женщин, и молодого, и пожилого, и ему не следует только критиковать людей, занимающих в общине какую-то должность. Более того, сделав самоанализ, они должны стать установившими связь со Всевышним Богом, чтобы стать истинными слугами Всемилостивого. И теперь вы должны подготовиться к выполнению своих обязанностей по отношению к мечети, которая, если Аллаху будет угодно, будет вам предоставлена. Вы должны стараться совершать такие пожертвования, которые были бы приняты Всевышним Богом. И это может осуществиться только тогда, если действовать в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха и только благодаря милости Всевышнего Аллаха, а не в результате ваших собственных стараний. И для этого также необходимо обращаться с мольбами ко Всевышнему Аллаху, и необходимо просить у Него милости, и также необходимо проявлять смирение. Теперь я приведу некоторые данные этой мечети, которые сейчас находятся передо мной. Что касается старого миссионерского центра, который община купила в 1981 году, то я не вижу никакой необходимости рассказывать о нем подробно. Это был небольшой дом. А что касается общей площади мечети Байтуль-Ахад, 60% которой уже построено, то она составляет около 3000 квадратных метров. В ней есть зал для молитвы, в котором одновременно могут молиться 500 человек. И там есть также и жилые помещения. Общие расходы составили $800 тысяч. После того, как было обращено ваше внимание на то, что община Японии должна купить новый миссионерский центр, вы, как я уже сказал, совершили большие финансовые пожертвования. И по милости Всевышнего Аллаха вы купили это место. И хотя ваша община небольшая, вы совершили большие финансовые пожертвования. Многие люди пожертвовали большие суммы. Дети жертвовали из своих карманных денег, а женщины пожертвовали свои украшения. Некоторые люди продали свои дома и другую недвижимость в Пакистане и пожертвовали эти деньги на строительство мечети. Некоторые женщины, продав свои очень ценные и любимые фамильные драгоценности, которые дошли до них от их предков, пожертвовали вырученные за них деньги на строительство этой мечети. То есть, по милости Всевышнего Аллаха, вы все старались опередить друг друга в финансовых пожертвованиях. Пусть Всевышний Аллах примет все эти пожертвования и вложит бесконечное благословение в ваше имущество и жизни. Как я уже сказал, процесс регистрации мечети подошел к своей завершающей стадии, и если бы он был завершен, то эта пятничная молитва прошла бы в этой мечети. И если Аллаху будет угодно, то надеюсь, что регистрация будет скоро получена.
тот японский юрист, о котором я сообщил в начале проповеди, если бы он занимался этой работой за деньги, то это стоило бы не меньше $20 тысяч. Но то, что он делает это бесплатно, является его большим одолжением нам. Пусть Всевышний Аллах воздаст ему за это. Таким образом, ваши усилия, которые вы приложили, продолжались только в течение нескольких месяцев. Из ваших рассказов и тех необыкновенных финансовых пожертвований, которые вы совершили, и истории приобретения этого места, стало ясно, что все это произошло очень быстро и безо всякого плана, потому что Всевышний Аллах оказал вам свою помощь. И в этом большую роль сыграла милость Аллаха, чем ваши старания. Сейчас вы получили такое просторное место, которое несколько месяцев назад некоторые из вас не могли даже представить. Так что такие вещи должны сделать нас поклоняющимися Всевышнему Аллаху. Но вместе с этим я хочу сказать, что все те милости, которые Всевышний Аллах оказывает Ахмадийской общине по всему миру, являются ответом Всевышнего Аллаха на те большие притязания и утверждения врагов Ахмадията, которые они сделали во время второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, в которых они заявили, что они полностью разрушат Кадиян и уничтожат Ахмадият, упаси Аллах. И это является ответом и практическим доказательством поддержки и милости Всевышнего Аллаха к Ахмадийской общине. Когда противники общины объявили о своих притязаниях, обетованный реформатор основал движение Тахрики Джадид и сказал, что ответом на их притязания будет проповедование и распространение Ахмадията по всему миру. И таким образом весть Ахмадията, то есть истинного ислама, распространится по всему миру. Миссионеры общины уезжали за рубеж, были построены мечети, и было положено начало многим другим делам, связанным со служением человечеству, были построены больницы и школы. А от тех, кто претендовал на то, что Кадиян будет разрушен, не осталось и следа. А Ахмадийская община, по милости Всевышнего Аллаха, существует уже более чем в 200 странах мира. Ежегодно строятся мечети, и сотни тысяч людей принимают ислам благодаря Ахмадияту. В этом году Всевышний Аллах даровал вам, Ахмадийской мусульманской общине Японии, награду в виде мечети. Хотя, казалось, как я уже рассказал об этом, не было никакой возможности так быстро получить ее. Так что из-за этого наши головы должны быть постоянно склонены пред Всевышним Аллахом. И для того, чтобы выполнять свои обязанности должным образом, как я уже сказал, мы должны произвести в себе такие чистые изменения, которые были бы приняты Всевышним Аллахом. Пусть Всевышний Аллах даст нам силы и способности для этого. Поскольку рассказывать о милостях Аллаха необходимо, мы должны рассказывать о милостях Всевышнего Аллаха, связанных с движением Тахрики Джадид. Простой случайностью является то, что Новый год движения Тахрики Джадид начинается во время моего визита. Или, другими словами, можно сказать, что прошлый год Тахрики Джадид закончился во время моего визита в Австралию и страны Тихоокеанского региона. В течение этого года мы увидели многие милости Всевышнего Аллаха. И в ходе этого визита
мы тоже видели много примеров проявления милости Аллаха, которые, безусловно, не являются результатом наших стараний. И подробно я расскажу о них, если Аллаху будет угодно, в другое время. А сейчас, как я уже сказал, закончился предыдущий год движения Тахрик-и-Джадид. И я хочу объявить о начале нового года движения Тахрик-и-Джадид отсюда, из Японии. И сейчас, согласно традиции, я представлю краткие данные прошедшего года и объявлю о начале 80-го года движения Тахрик-и-Джадид. Согласно всем полученным на настоящее время отчетам, а многие из них еще не получены, все члены общины имели возможность пожертвовать 7 миллионов 869 тысяч 100 фунтов стерлингов. И это на 650 тысяч больше, чем в прошлом году. Причиной этого может быть то, что хотя пожертвование в национальных валютах увеличилось, но по отношению к английскому фунту их стоимость стала несколько меньше, из-за чего может показаться, что увеличение общей суммы пожертвований небольшая. Но если посмотреть на пожертвования в национальных валютах, то эта прибавка будет достаточно большой. По общей сумме пожертвований позиция общины Пакистана остается прежней, то есть она осталась на первом. На втором месте община Германии. Без учета общины Пакистана, община Германии находится на первом месте среди всех остальных общин. Затем следуют общины США, Великобритании, Канады, Индии, Индонезии, Австралии, затем двух арабских стран, затем Ганы и Швейцарии. По милости Всевышнего Аллаха, община Германии совершила большой скачок по сравнению с прошлым годом. Общая сумма ее пожертвований увеличилась на 350 тысяч евро. И они пожертвовали на 182 тысячи фунтов больше, чем община США. Община США пожертвовала на 75 фунтов тысяч больше, чем община Великобритании. А община Великобритании пожертвовала на 400 тысяч фунтов больше, чем община Канады. И следом за ними идут общины тех стран, которые я назвал. Когда община Германии увеличивает свои пожертвования, то я вспоминаю слова главы общины Германии и ее комитета управления, выражающие их беспокойство после того, как я сказал, что не надо принимать пожертвования у тех мусульман Ахмади, которые работают там, где продается алкоголь и свинина. Они сказали, что в этом случае их пожертвования будут меньше. Но даже в самый первый год после этого сумма их пожертвований не уменьшилась, а напротив увеличилась на несколько сотен тысяч евро. А в этом году они увеличили сумму пожертвований только в фонд Тахрик-и-Джадид на 350 тысяч евро. Да благословит Всевышний Аллах их имущество и жизни. По сумме пожертвований, приходящейся на одного человека, на первом месте находится община США, затем община Швейцарии, затем Австралии, затем Японии. Таким образом, Япония заняла 4-е место, то есть вошла в группу лидеров. Затем Великобритании, затем Германии, затем Норвегии, Франции, Бельгии и Канады. По сумме пожертвований в национальной валюте на первом месте находится община Ганы, на втором Германии, затем Австралии, затем Пакистана, Великобритании, Канады, Индии и США. В прошлом году я специально сказал, чтобы в этом движении участвовало как можно больше людей. И в результате этого количество жертвователей увеличилось на 225 тысяч человек.
И по милости Всевышнего Аллаха, общее количество участников движения Тахрик-и-Джадид составило 1 миллион 134 тысячи человек. Из африканских стран на общей сумме пожертвований на первом месте находится община Ганы, потом общины Нигерии, острова Маврикии, Буркина-Фасо, Танзании, Гамбии, Бенина, Кении, Сьерра-Леона и Уганды. Что касается количества участников, то самые большие успехи у общины Сьерра-Леоны, после них у общины Мали, Буркина-Фасо, Гамбии, Бенина, Сенегала, Либерии, Уганды, Танзании. Продолжает совершать пожертвования за 1261 жертвователя из первой книги участников движения Тахрик-и-Джадид. Наибольшие пожертвования из всех общин Пакистана совершили следующие 3 общины: Лахор, Рабва, Карачи. После них остальные 10 общин следующие: Исламабад, Равальпинди, Мультан, Куэта, Шейхпура, Пешавар, Хайдарабад, Бахаваль-Нагар, Акара, Навабша. Что касается округов, то картина следующая. На первом месте община Сиалкота, а далее общины Саргода, Умеркот, Гуджравала, Гуджарат, Будин, Нараваль, Сангар, Намкана, Рахим-Ярхан, Тоба, Таик-Синг. По общей сумме пожертвований среди общин Германии следующие: Нойс, Ройдермарк, Кёльн, Хейдельбург, Кобленце, Дрейех, Махдиабад, Вейнгартен, Нутцебург, Нидда. Среди местных общин Германии места распределились следующим образом: Хамбург, Франкфурт, Грошкерау, Висбаден, Морфельден, Вальдорф, Оффенбах, Манхайм, Рейхстаг, Теценбах. Первые 10 общин США: Лос-Анджелес Инленд Эмпайр, Силикон Вэлли, Детройт, Харрисбург, Лос-Анджелес Ист, Коламбус, Сиэтл, Лос-Анджелес Вест, Силвер Спринг, Феникс. Первые 10 общин Великобритании следующие: Масджид Фазл, Уэст Хилл, Нью Молден, Ворцестер Парк, Рейнс Парк, Бирмингем Централ, Моск Уэст, Байтуль-Футу, Торнтон Хит, Чим. Первые 5 общин регионов Великобритании следующие: Лондон Region, North East Region, Midlands Region, South Middlesex. Первые общины Канады: Peace Village, Калгари, Вокхан, Ванкувер, Эдмонтон, Дарам, Оттава, Саскатун, Ллойдминстер. Первые 10 общин Индии следующие: Кералай, Керала, Каликут, Керала, Хайдарабад, Андхра-Прадеш, Кананук, Таун, Керала, Бенгади, Керала, Кадьян, Пунджаб, Калькутта, Бенгал, Ядгир, Карнатака, Ченнай, Тамиль-Наду, Масатаун, Керала. По милости Аллаха, общины Кералы очень активны. Первые 10 провинций Индии следующие: Керала, Андхра-Прадеш, Джамму энд Кашмир, Карнатак, Бенгал, Уриса, Пунджаб, Юпи, Махараштра, Дели. В этом году из Африки и Индии также пришли сообщения об очень необыкновенных случаях финансовых пожертвований. Для того, чтобы рассказать о них, сейчас нет времени. И если Аллаху будет угодно, я расскажу о них в другое время. В этом году, когда община Кабабира узнала, что я буду объявлять о начале Нового года движения Тахрик-и-Джадид в Японии, то они сообщили мне, что они тоже увеличили сумму пожертвований по сравнению с предыдущим годом. Эта община является самой большой общиной из арабских стран, которая в 2 раза увеличила сумму своих пожертвований. И она составляет около 20 тысяч фунтов. Пусть Всевышний Аллах вложит безграничные благословения в имущество и жизни тех, кто совершил пожертвования в фонд Тахрик-и-Джадид и все другие пожертвования.
И пусть Всевышний Аллах увеличит их всех в вере и убежденности, и их пожертвования были только ради Аллаха. तमाम कुर्बानी करने वालों के जो किसी भी सूरत में कुर्बानी कर रहे हैं और तरीक़ दीद में भी जिन्होंने हिस्सा लिया उनको भी उनके अमवाल और नफूस में बेइंतहा बरकत डाले और उनको ईमान और इकान में भी बढ़ाता चला जाए और ये कुर्बानियाँ खालिसतन लिल्लाह हो और अल्लाह ताला इनको कबूल भी फरमाता रहे। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله